Всем привет! Меня зовут Ирина, а это Марина. И мы сестры. Мы рады приветствовать вас на канале Бгидега. Сегодня у нас очень важное мероприятие. Мы слушаем таджикские песни, популярные на данный момент. Мы очень хотим начать их слушать, и, может быть, мы догадаемся, о чем же там идет речь. Потому что я год жила в Таджикистане, и я чуть-чуть знаю таджикскую культуру. Но мне в целом нравится музыка, практически вся, и она мне очень интересна, поэтому я думаю, я уже в предвкушении. Начинаем? Да. Так, ну что, я даю тебе одну попытку, чтобы угадать, о чем была эта песня. Я думаю, что... Дайте мне вариант. Правда. Ну, давай. Хорошо, это была песня. Это была песня. Компания, мы с ним... Это был неоплаченный YouTube. Итак, это была песня о том, как молодой студент не может сдать экзамен. Это была песня о том, что ему не хватает сегодня денег, чтобы пойти выпить с друзьями. Это была песня о том, что родители его не понимают. Или это была песня о грустной любви. Я думаю, что это второй вариант. Нет, это была песня о грустной любви. Почему грустная? У нас есть экспертное мнение. О чем была эта песня? Ну, она же о любви. Последний вариант. Но не о грустной. Он грустно поет. Он же так, там, конечно, были, ну, вот эти вот веселые, ну, это как он бодрится такой, знаешь, типа, ну, все нормально, я думаю. А сама она была грустная, он так грустно начинает. Да, но мне понравилось. Да, она была красивая. Да. Ну, о грустной любви. Ну, несчастной любви какой-то, неразделенной. Я думаю, это было очень понятно.
Он, конечно, такой молодец, он держится, он песни записывает, несмотря ни на что. Но песня была явно несчастной любви. Но мне она очень понравилась. Да. И вот все переходы, вот эти вот мелодии, я даже начала что-то там подпевать. Мы даже не Я, можем что-то конечно, слышать. да. А вот Я- ты как смотришь? Чуть-чуть. Ну вот эта песня была там в тренде, во все русские блогеры популярные снимали под эту штуку. А что они снимали? Ну там Ну, что, танцевали. просто танцевали? Ну, Может в быть. основном Вот туда, да. ТикТок и чек танцуют. Ну, как бы у меня там была, типа, не знаю, какой-нибудь челлендж, там, что-нибудь надеть, что-нибудь снять. Но мне очень понравилась песня. Ну, я не знаю, может, у нас будет потом песня на 10, но 9 я бы точно ей поставила. Не знаю, я вот, не скупясь, ставлю десятку. Никогда не скупишься. Это разница между нами. Я жадная У немного. меня, между прочим, тонкая любовь к музыке, и я ставлю десятку. Ты можешь ставить. Хорошо. Или согласиться с тобой тоже поставить ей 10. Ладно, хорошо, может быть, это Можешь самая приберечь красивая песня свой сегодняшнего балл, не вечера. знаю, как хочешь. Пусть тоже будет 10. У меня уже вступление. И мне уже хотелось... А это не минус? Ruh mešalas jo, bet kai dar nešalas jo, neki dilni gababijo, bahulna mesu zatilisi jo. Uda zilumni kajfora tam mezana, bati učanta su zangmezana, isu usu me rava ulitili ovani te zangmezana. Tu me familja zove, vah taki huli na uš, tu me familja zove, vah me kana ne farmu. Tu me familja zove, vah taki huli na uš, tu me familja zove, vah me kana ne farmu. Ты готова предположить, о чем эта песня? Да. Может быть, он вспоминает о ней, вспоминает об отношениях. Может быть. Такой интересный переход. Зайдем в дверь. У меня нет. Не зря. Они так быстро, мне кажется, заканчиваются. Я только вхожу в Во вкус? Да, во вкус. Оп-оп-оп. Да, я успела. Так, ну что, мы тоже предполагаем, что это была песня о любви, какие-то размышления. Что тебе пришло в голову? Не знаю, я почему-то... Вот знаешь, у меня как будто вот черно-белая картинка, какие-то воспоминания. Потому что там была черно-белая картинка. Нет, не из-за этого. Ну там, не знаю, какие-то букеты цветов, что-то такое. Ну, да, я тоже думаю, что это воспоминания об отношениях. То есть он говорит там что-нибудь типа, помнишь, как хорошо нам было? Я дарил тебе цветы, а ты их так любила. Может, это такое? Не знаю. Ну, возможно, что-то такое.
может быть, просто светлое воспоминание о любви. И мне кажется, что он в какой-то момент едет за рулем. Может быть, в клипе он будет ехать за рулем. Не знаю. Нет, вот руль мне машина точно вообще не представлялась. Потому что ее не было на картинке. Что ты лезешь в мои фантазии? Там все было отлично. Просто никаких машин, дождь был. Хорошо. Дождь был, машины не было. Свидетели не сходятся в показаниях. Хорошо, мы должны оценить эту песню, да? Теперь у нас уже есть предыдущая песня и есть эта песня. И мы оценим ее, все равно мы как-то ориентируемся на предыдущую тоже. Что ты скажешь? Сколько мы поставим этой песне? Обязательно общая оценка? От 1 до 10 мы оцениваем каждую песню. Честно скажу, мне почему-то первая песня, она больше по душе пришлась, я бы вот 8 поставила. Этой песни? Да, этой песни я бы 8 поставила. Хорошо, мне эта песня тоже нравится, но первая мне тоже понравилась больше. Допустим, я буду щедрее и поставлю ей 9. Итого у нас будет 8,5 от нас. Этой песни. Ладно. Так, на следующий трек Шеров «Кепка». Давай. Интересно. Название. Кепка. Интересно. Это кепка. Интересно, о чем будет речь в песне. Да тоже о любви. А вдруг о кепке? Давай забудем все и начнем мы сначала. Мы будто бы в кино, но в тебя запал я. Готов я в 100-й раз влюбиться в твои глаза. Сходил с ума с тобой я каждый раз. Именно ты воплотишь мои мечты. Не забуду наши дни, как мы вместе провели. О, как же мне забыть твои глаза никак. В этой жизни без тебя не так. Гитара так играет в такт, а под нее тебе длит роман. А быть мне как в башке бардак. Влюбился так, что сердце пополам. Давай забудем все и начнем любить. Время как песок сквозь пальцев. Надо жить мою руку в своей груди. Прижми крепко-крепко. Тебе так идет моя кепка. Давай забудем все и начнем любить. Время как песок сквозь пальцев. Надо жить мою руку в своей груди. Прижми крепко-крепко. Тебе так идет моя кепка. Я и ты как море и песок, как солнце и восток, как сишка и дымок, осень и листок. Я и ты как ветер и туман, как мишка и капкан, как правда и обман. Всегда все талисман. Так нравится гулять вместе по вечерам. Забавно все же так верить твоим слезам. Тебя оберегать буду, как бы ни шло. Как же мне повезло, с тобой повезло. Гитара так играет в такт, а под нее тебе длит роман. А быть мне как в башке бардак. Влюбился так, что сердце пополам. Давай забудем все и начнем любить. Время как песок сквозь пальцев. Надо жить мою руку в своей груди. Прижми крепко-крепко. Тебе так идет моя кепка. Давай забудем все и начнем любить. Время как песок сквозь пальцев. Надо жить мою руку в своей груди. Прижми крепко-крепко. Тебе так идет моя кепка. Ну что, это было неожиданно понятно. Да, меня порадовало. Но с другой стороны, это было не так романтично. Потому что мы знали, о чем будет речь. Да? Это, как всегда, было про любовь. Еще здесь была кепка. В этот раз ты не сможешь обвинить мои фантазии в неправоте. Да. Ну, что? Такая была красивая, искренняя песня о том, как он подарил ей сердце и кепку. Или кепку, не знаю, кепку может, без на сердца. кепку отобрала.
Сердце ты подарила, кепку просто идет. Ну хорошо, ладно. Кепку она забрала, сердце он отдал сам. Так, но песня все равно о любви. Ну, у них же все хорошо, да? Или как? Ну, как-то вообще непонятно, да, вроде там время уходит, нет, но... там есть капля грусти. Нет, ты ее не прочувствовала, видимо, нет? Нет, я прочувствовала. Сердце вообще-то на две половинки как. Это потому, что она кепку забрала. Но в целом все хорошо. Да, кепка важнее, чем сердце. Ну, хорошо. Знаешь, мне кажется, что то, что мы понимали эту песню, оно так немножко снизило градус романтичности, чем когда мы просто слушаем, предполагаем, о чем эта песня. Сколько бы ты дала баллов? Я 10 ставлю. Да ладно. Да. Честно? За кепку? Мне понравился этот трек, я его даже к себе добавлю в аудиозаписи. И первый точно. Мне понравился, да. Хорошо. Я ставлю 10 свою щедрую. Так, мы ставили одной песне, я ставила одной песне 10, я ставила 9. И мне кажется, что эта песня, она вполне такая на 8. Такая четкая песня. О. Ну, первая, она была прям такая очень красивая, очень романтичная. Вторая тоже была романтичная. Ну, чуть не менее очень. красивая, да. А с кепкой, ну, она такая немножко приземленная, может, потому что я кепку не ношу. Поэтому 8. Ну ладно. Окей. На твоих 18. Это очень хорошая оценка. Нужно еще разделить на 2. Тогда будет 9. Этой песни тоже будет 9. Так, ну что, мы закончили с песнями. Это был такой интересный опыт. Что скажешь? Да. Я люблю слушать музыку и люблю анализировать песни и вообще высказывать свое мнение о песнях. Тем более Честно. это очень интересно, когда ты, иноязычные Не песни, понимаешь. да, вот как-то воспринимаешь, пытаешься их как-то объяснить, прочувствовать. Мне это нравится. Хорошо, я больше люблю смотреть и анализировать фильмы, поэтому для меня можно сказать, что это был такой первый опыт слушания, обсуждения песен. Это было прям очень запоминающееся Да. событие. Это очень интересно. Так что спасибо, что пригласили. Да. Спасибо, что посмотрели, и не забывайте подписываться на канал. До новых встреч! И ставить лайк. И ставить лайки, конечно же. Лайки обязательно нужно ставить за такую прекрасную атмосферу и за таких прекрасных девушек. Так что Пока-пока! пока.